Давно не виделись. Машина сейчас находится примерно на вот таком этапе. Вчера наконец-таки начал делать. Сделал первую латку. Выглядит, конечно, она так себе. Свет моргает. Сейчас, секунду. Выглядит она примерно вот так. Сомнительно, но окей. Для первого раза, я думаю, более чем достаточно. Машина висит на кантователе. У меня были посты про это. Так что потихонечку продолжаем. Вырезан порог. Не знаю, получится, не получится порог сделать сегодня. За сегодня хочу сделать вот сюда вот латку. Посмотрим, что будет. Оставайтесь, всем пис. Продолжаем. Начинаю вырезать кусок. Точнее, уже вырезал часть. Вот примерно такого состояния находится вот эта часть. Скорее всего, буду все менять вот так, вот как оно есть. Вот это вот зачищу, посмотрю, но здесь вроде не особо гнильцой. Вот здесь вот только если... Ну, посмотрим, короче. Там внутри даже непонятно пока что. Видно будет. Короче... Сделал ремонтную вставочку, прогрунтовал цинковым провариваемым грунтом. Здесь вот прилегание, и тут на всякий случай края. Вот как-то так получается пока. Сейчас заварим, посмотрим, что из этого получится. Честно говоря, такая срань получается. Что-то прям вообще не могу я сварочный аппарат нормально настроить. Вот здесь вот более-менее. Здесь прям какие-то поры, прожоги. Что-то все прям не в самом лучшем виде. Вот прихватка шикарная получилась. Варил вот эту вот латку. Ну, получилось, конечно, на вид очень плохо. Ну, шлифанется. Пойдет. Надо будет только найти, посмотреть, чтобы не было дырочек никаких. А так, вот как-то так. Раз латка, вторая латка. Сегодня уже не буду. Все закрыть эпоксидником. И есть кусок порога уже готовый.
Порог я загрунтовал. И переходим на вот эту вот часть. Я здесь уже делал некоторые вставочки. Вот сюда вот уже делал вставочки. Незаметно даже, если честно. Уже, ну не суть. Сейчас хочу заняться вот этой вот частью. Вот, и вот здесь тоже надо бы, наверное, будет. Потому что я понял, что порог заканчивается у меня вот здесь. Моя ремонтная накладка. Будет неудобно. Вот. Сейчас сделал вот такую вот ремонтную вставочку. Вот так вот она примерно садится. Тут чуть-чуть подогнать надо будет. Но, в принципе, очень даже похоже. И сейчас хочу сделать вот этот вот пятачок. Посмотрим, что у меня из этого получится. Скорее всего, будет сварной, потому что согнуть я так все равно не смогу. Вот, ну. Потихонечку двигаемся дальше.